Церковь тоже должна быть с народом, да? мы не можем отделяться от народа. И как бы, если мы отделяемся от народа, то как бы, становимся такой вот структурой бюрократической. Был наблюдателем здесь, на нашем участке. Мы сами конечно, пришли, предложили там помощь, чем мы можем помочь. Ну, что-то газеты распространяли, там, значит, и, ну, э, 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 листовки клеили. И батюшки, и дьяконы наши, все добровольно все это дело, никто никого не заставлял. Значит. Там оставались, ночевали когда-то, была необходимость, потому что много студентов там было, и нужно было, конечно, студенты, они еще люди молодые, нужно, чтобы там поддержать вот, духом, конечно, нужно было. Разговоры длились я там всю ночь. Знаете, там, практически я там сколько вот раз был, я там ни разу не спал. То есть я думаю, что тот этап, который прошла и Украина вся, и, и мы, каждый из нас, оно, это какое-то зерно доброе было посажено. И ну, как бы борьба, она не должна, мы не должны знаете, останавливаться в борьбе своей. Разоч разочарования нет, конечно, но ну, изменений пока вот на местах еще, еще конечно, мы не ощутили. Как пока что, вот, опять же, ну, мы должны бороться дальше. И вот будут выборы. Следующее, я думаю, что народ уже, вот, знаете, нет уже такого отношения, вот, знаете, к самим украинцам. Победа, это, она есть, эта победа. Что, знаете, вот это такой вот ослик себе, который вот, как его что с ним не делай, он, он, значит, все слушает. Да? Его можно из него что, что угодно из него делать, он, они все терпят, эти украинцы. Там, То сегодня уже отношения такого нет, и так никто уже не говорит. То есть увидели, что украинцы это сила, что наш народ он может встать, и это не какой-то мертвый народ, это действительно живой, это нация, которая может о себе заявить, показать себя. То есть это, конечно, радует, и действительно мы показали, что мы есть нация.